1 марта во всех странах мира отмечается Международный день борьбы с наркотиками. Наркомания – одна из главных проблем всего мирового сообщества. Актуальна эта проблема и для нашей страны. В 2014 году в Брестской области резко выросло количество преступлений, связанных со сбытом наркотических средств и психотропных веществ. С 77 в 2013 до 242 было изъято свыше 30 килограммов наркотических средств. Тенденция тревожная и одновременно закономерная, поскольку она напрямую зависит от эффективности работы правоохранительных органов. В связи с усилением количества этих преступлений, правоохранительные органы усилили борьбу с наркоманией. В 2015 году в выездных судебных заседаниях было рассмотрено в данной категории 18 уголовных дел в основном рассматривались, были, рассматривались уголовные дела в учебных заведениях нашего города и района, а в частности больше, так скажем, в школах нашего города. Поскольку молодежь, она на сегодняшний день, так скажем, недопонимает, не понимает, что все то, что совершается, то есть употребление наркотиков, а именно в последнее время курительных смесей и спайсов, оно уголовно наказуемое и влечет в серьезные последствия. Выездное заседание суда Барановичского района и города Барановичи прошло в седьмой школе. На нем рассматривалось уголовное дело по факту хранения наркотических средств. Часть 1 статьи 328 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Подсудимый обвинялся в хранении психотропных веществ. Такие суды сегодня не редкость. За истекший период 2015 года судом Барановичского района города Барановича было рассмотрено 23 уголовных дела, что касается статьи 328. По сбыту 328 часть 2 и 3 было за истекший период рассмотрено 3 уголовных дела. Из этих трех уголовных дел были постановлены приговора в отношении двоих несовершеннолетних. Конечно, с вступлением в законную силу декрета президента номер 6, что касается сбыта, изготовления и приобретения наркотиков, то, конечно, ужесточилось наказание за данное преступление. Так, к примеру, к лишению свободы было осуждено за истекший перед судом 13 лиц, к ограничению свободы было осуждено 10 лиц. В ходе рассмотрения дела подсудимый свою вину признал. Однако продолжал он настаивать на том, что он не купил курительную смесь, а просто нашел пачку сигарет, в которой находилось зеленое вещество растительного происхождения, и положил ее себе в карман. Хотя догадывался, что это психотропное вещество, так как ранее молодой человек употреблял курительные смеси. Решением суда обвиняемый приговорен к двум годам лишения свободы с направлением в колонию общего режима. Конечно, сроки, которые назначаются за данные виды преступлений, они очень серьезные и строгие. Если санкция предусматривает наказание в виде лишения свободы от двух до пяти, как правило, судом назначается наказание в виде лишения свободы от двух лет шести месяцев и выше. Хоть и закон предусматривает наказание в виде ограничения свободы, но, так скажем, данный вид он применяется, но исключительно в редких случаях. Не случайно выездные заседания проводятся в стенах учебных заведений города. Ведь это наглядный пример для учащихся о том, как не стоит поступать. Ребята именно вот переходного возраста от 15 до 17-18 лет они совершают такие поступки. И многие из них это делают необдуманно. То есть они думают, что вот все будет хорошо. И то есть с ним такого не случится. Это может случиться с каждым человеком. Я думаю, что стоит. В каждой школе показывать такие заседания. Я думаю, что употреблять спайс и какие-то наркотики не следует, потому что из этого выводы очень плохие. Но кто употребляет, тому явно что-то будет. Я считаю, такие мероприятия проводить в каждой школе нужно, дабы предупредить учащихся о опасности употребления психотропных и наркотических веществ. А, да, такие суды нужно проводить в школе. Это показывает подросткам, что таким заниматься нельзя, что это опасно, что это влияет на здоровье и каждый может попасть в такую ситуацию. 4 февраля в нашей стране принят закон, ужесточающий меры ответственности за правонарушения, связанные с наркотиками. Теперь минимальный возраст, по которому наступает ответственность, снижен с 16 до 14 лет. А вот максимальное наказание увеличено. Лишить свободы за нарушение могут на 25 лет. Эти изменения были с пониманием встречены населением. Ну, мне кажется, в каждом конкретном случае нужно подходить индивидуально. Рассматривать все-таки Ну как часто, это первый раз повторно, все-таки да, объемы этой продажи. Ну, вообще я считаю, что за наркотики надо серьезно заказывать. Учитывая, что наркоманов на своей жизни видел выше крыши, чем больше срок, тем лучше. Я видел, я работал в таких коллективах, где больше половины коллектива наркоманы. Представляете, что это такое? Это взрослые люди все были. От 20 где-то 8 до 40 лет. Притом некоторые сильные наркоманы. Так что против ужесточения никто, по-моему, из населения не будет ничего говорить. Положительно. Очень положительно. Ну, я считаю, что это правильно, потому что на данный момент эта проблема очень остро стоит. Очень хорошо, им вообще нужно смертную казнь давать тем, кто торгует. Вот так вот я считаю. Считаю абсолютно верное решение. Я бы еще жестче обращалась с такими э, наркодилерами, наркораспространителями, потому что это наносит вред здоровью нации, а мы за здоровый образ жизни конечно, положительно, о чем тут говорить. Конечно, положительно, конечно, это правильно. Это такая зараза, от которой надо избавляться. Чем жестче, тем лучше. И желательно публично. Положительно, конечно, потому что у самой дети есть, и поэтому, как бы, чем суровее, тем, мне кажется, будет, может, как-то менее распространенно это все. И поэтому, как бы, довольна <связычный> внесениями поправок. Я считаю, это правильные какие-то ну, цели. Ну, так, так и надо с ними поступать. Нечего на них смотреть. А вообще считаю, таких людей надо садить. И как-то наказывать вообще по-жесткому. Я очень положительно отношусь. Надо было раньше, конечно, это все. Потому что положение, конечно, ужасное. Гибнут молодые люди. А вот эти вот все, так сказать, ну, зарабатывают на наркотиках, делятся эти наркотики нар самые дилеры. Это очень ужасно поэтому я полностью поддерживаю. И вот эти сроки, что дали, очень хорошо. Только бы это все применялось и все это действовало. Абсолютно одобряем. Все действия только за. Особенно, что касается молодежи, только поддерживать и останавливать. Это однозначно. Голосуем за. У меня сложилось уже 30 лет, когда первые были наркоманы. Тогда я бы хотел тех, кто зарабатывал на это деньги, их бы самих колол, чтобы кололи. Я проработал много с наркотиками, не знаю, что это, но я ни разу не употреблял. А теперь это нужно было еще 10 лет или 15 водить. Народная мудрость гласит, неважно, как ты падаешь, главное, как подымаешься. Хочется верить, что следующая история поможет начать новую жизнь тем, кто начал употреблять курительную смесь. Шанс вернуться в нормальную жизнь при поддержке близких и огромном желании измениться, пусть мизерная, но все-таки есть. Ну, знакомый предложил, ну, сказал, что ну, натурально, ну, что типа ну, ничего не будет из-за этого. Вот, ну, посмеешься там. Вот. Ну, я попробовал. Интересно, ну, ощущения какие-то. Одноклассник предложил. Сам он курил, уже плотно сидел на этом. Не то, что тяга, но вот первый раз мне я покурил, мне понравилось. И второй раз я покурил, потому что хотел тех же ощущений, которые были в первый раз. Но таких уже не было. Вот. И покурил третий раз, чтобы был, были такие ощущения, как в первый. Но вот, и вот тем самым подсел. Сегодня я даже об этом не думаю. У меня нет таких мыслей. Раньше, ну вот когда бросал тогда вот там каждый день думал, что там вот может все-таки ну, пойти там обратно, просыпаешься, ну, бесит просто все. Ну, все, что тебя окружает, у тебя и бесит. Ну, ну поесть нормально не мог, потому что еда это бесила. Ну, просто ну, в жар, в холод кидала. Но ну, второй неделе кашель сильный начался. Ну, черными комками слизь такая, ну, черная, откашливалась, вообще невозможно было. Если такая проблема вот случилась там, ну, кого-нибудь из подростков, то мой совет, чтобы сразу там вот ну, бояться этого не стоит, потому что мама она всегда поможет, она всегда поймет и ну постарается тебе из этого вытянуть. Никогда в жизни даже не должно быть у них таких мыслей, чтобы чтобы это попробовать, потому что это очень страшно, это такое пережить, это вот ну не знаю вообще это как как не знаю в аду побывать просто вот при тем это страшно очень. Одной дозы достаточно, чтобы перечеркнуть целую жизнь, сделать человека зависимым. Трагическая статистика, связанная с наркотиками, пополняется каждый день. Следует ли продолжение с твоим участием, зависит от тебя самого.